Готовы? Да! Тогда похлопайте! Да похлопайте! Да. Здравствуйте, ребята! Здравствуйте, ребята! Помашите нам! Мы сказочницы. Мы вам сегодня расскажем сказку волшебную, немножко страшную, но очень интересную. А скажите, какой недавно был праздник? Новый год! Молодцы! Праздник! Значит, история будет новогодняя. А все сказки нам приносит белый кролик, который живет в шляпе. Давайте позовем его. Кролик, заходи! Кролик, заходи! Как будто снега масочный, и к нам сюда летят снежинки на сцену.
Шумят, грохочут, никакого покоя.
а праздновать будут, вообще раскричаться. Салюты всякие запустят хулиганы. Хорошо, хоть ко мне гости не ходят. Не шумит никто. Ух, безобразники все! Какая сердитая бабушка! А вот в этом окне тоже огонечек. Кто же там? Давайте заглянем. А, кошка! О, какая! Мяу! Мяу! Нечего ко мне в окна заглядывать! Не люблю я этого! Противная хозяйка ушла Новый год праздновать! Ну и хорошо! Теперь я тут главное! Мяу! Какая кошечка! Ну, вроде бы и все. Хотя нет, в этом окне тоже что-то слышно, кто-то шебуршится. Кто это? О, крыса! Сейчас по квартирам побегаю. У меня везде ходы прогрызены, прямо сквозь стены. Что найду, то съем. Что не съем, то в свою нору тащу. Хе-хе-хе-хе. Так вот, кто остался дома в новогоднюю ночь. Мальчик безобразный, бабушка сердитая, кошка и крыса. Интересно, что же тут дальше? А еще на чердак этого дома иногда прилетали воробушки погреться. Такие милые эти воробушки. Зима вокруг, а они летают, веселятся. Слышите? Летят, летят. Да вот же они. Ух ты! Такие милые. Ай, молодцы воробушки. Вот ты, смотри, на чердак залетели. Воробушки, воробушки. Скажите, почему вы такие веселые? Ведь холодно. А мы холода не боимся, потому что зима грустна. Когда вы спите, тогда и холод не страшен. Молодцы воробушки, погрелись и дальше полетели. Ай, молодцы, полетели. Вот так, так. А я слышу еще какие-то звуки. Только они не из дома раздаются, а с улицы. Кто же это? Да это, наверное, злой холод летит. Он думает, что это он тут самый главный. Ой, как холодно становится. Чувствуете, ребята? Вот и я, великий холод, все в мире мне подчиняется. Как захочу, так и будет. Не бойтесь его, ребят, погрозите ему вот так пальчиками. Ледяною пеленою медленно сверкну, здание площади покрою, окна загляну. Будет в мире, как в пустыне, и не тишина. Только замки ледяные и зима одна. Вдохну тихонько холодок в окно. Снаружи задую теплый огонек в домах и душах. Махну волшебной пеленой всегда колдую. И над застывшей землей один танцую. Как вы думаете, ребята, мы победим этого холода? Да! Конечно, победим! Все победят холода? Да! А поднимите руки, кто из вас самый смелый? Я! Ух ты! А поднимите вторую ручку, кто никакого холода не боится!
холода прогоним, а дядь зайти. Хочешь? Или с нами останешься? Останешься? Нет. Посидишь у двери, я тебя позову, когда мы его прогоним, ладно? Нет. Хорошо, кто молодец. Ну-ка, посмотрим на этого холода. Что он там нам скажет? Чу, и весь мир застынет, как в страшной сказке, превратится в ледяные фигурки. Захочу, и фигурки рассыплются обломками льда, и не будет ничего. Конечно, вам уже этот холод понравится. Вот он такой неприятный. Чувствую, как холодно. Как не нравятся мне эти теплые огоньки в окнах домов. А ну, мой снежный пес, ко мне! Задуй огоньки, разорви их в клочья, набади вот на этот дом. Огоньки потуши, а всех жителей на улицу вытащи, а я их заморожу. А чтобы ты лучше все сделал, разозлю тебя. Лети, мой пес, разорви всех на своем пути. Пусть не будет нигде тепла. Погаснет, то он через любую щелочку внутрь проберется и
и все тут льдом покроет. Да кто он-то? Как кто? Снежный пес. Слышишь, другое окно стучится. Давай ей поможем. Да у нас ничего не выйдет. Лучше под столом отсидеться. Ты как хочешь, а я попробую. Ладно уж, и я с тобой. Все равно страшно одной сидеть. Я через свою нору в стене квартиру проберусь, повисну лапками на замке и поверну его. Ребята, давайте посмотрим, что же у кошечки дома творится. Как же она там бедная одна. Тебя не спастись! Бабушка, помогите, пожалуйста, сейчас кошечки, я до тебя доберусь! Мяу, мяу, бабушка, помогите! Где же моя хозяйка? Мяу, спасите! А ну, отпусти ее! Теперь он не успокоится, пока не превратит его в ледяную башню, а всех жителей вытащит на холодную улицу и заморозит. А как же с ним справиться? Не знаю, может, вообще никак. Слышите, как пес кидается на окна и завывает? Вот треснет стекло, прорвется пес в комнату и дунет на нас своим ледяным дыханием. Через ветер и мороз мчится, мчится снежный пес. Воет, лает и рычит, он опасен и сердит. Все задует огоньки, у него во рту клыки. Эй, прохожий, опасайся, в зубы псу не попадайся. Помогите, помогите! Кто-нибудь? Кто это? Неужели снежный пес еще на кого-то напал? Это старушка с последнего этажа. К ней никто в гости не ходит. Ее и защитить некому. Бежим скорее ее спасать. Ребят, а давайте заглянем в квартиру, где старушка живет. Хотите? Да. Посмотрим, что же там происходит. Вот здесь бабушка живет. Только что-то не видно никого. Помогите, помогите. Да кого же я зову? Ко мне не ходит никто. Неужели конец мой пришел? Бабушка, бежим скорее! Бежим с нами! Бежим, бежим! Бегу, бегу! Бежим, и помогите нам, сделайте метель! Быстрее, сделайте метель, снежинку, пожалуйста! Молодцы, молодцы, снежинки!
не уйдете от меня! Новогоднюю ночь пережить, и тогда все хорошо будет. А я так соскучился по маме и папе. Мне очень, очень стыдно. Знаете, почему я так плохо себя вел? Ну и почему? Я уже несколько лет так сильно хочу собаку. А родители не разрешают. Я бы ее гладил, чесал бы ей животик, кормил бы ее, гулял, играл бы с ней и никогда бы ее не обижал. Мяу! Вам не кажется, что снежный пес за окном замолчал? Да-да. Что-то его не слышно. Может, он оставил нас в покое? Давайте в окно выглянем. Что это он? Ваф! Я услышал, как бы ты любил свою собаку. И мне стало так грустно. Ведь меня мой хозяин Холод только бьет ледяной палкой. Даже если ты снежный, ты все-таки пес, и мечтаешь, чтоб нежно потрогали нос, чтобы ласково кто-то погладил бы брюшко, окружал бы заботой, трепал бы за ушком. Я большой и лохматый, но я же не злой, вот стою в
виноватый, кручу головой. Вот бы встретить скорее отличного друга, чтобы стало теплей, чтоб развеялась вьюга. Знаю, меня никто и никогда не гладил. Эх, была не была, а мы попробуем. И жители дома решили выйти на улицу, чтобы погладить снежного пса. Как вы думаете, что из этого получится? Погляди. Ну-ка. Ух ты. Хорош. Не кусаются. Обнажу пёсика. Thank you.
Конечно. Мы все с ним подружились. Конечно. А вы, ребята, как вы думаете, он не злой? Нет. А что с вами мы сделали? Погладили его. А еще? Поиграли, конечно. Так вот, как из сердитого сделать доброго. Смотрите, смотрите, какой красивый снег пошел. А я догадалась, это из-за того, что снежный пес радуется. Какой красивый, волшебный снег. Ребята, поднимите вверх ваши цветные снежинки. Помашите им, а наши большие снежинки. Давайте помогреем все! Ух, ушел!
проходит лет, смотрит, сколько в нем чудес, смотрит справа на зайчат, смотрит влево на вельчат, чтоб не мерзнуть под березой, выходит лицом с морозом, будем вместе танцевать и немного колдовать. И мороз заходит в лес, смотрит, сколько в нем чудес, смотрит справа на зайчат, смотрит влево на бельчат, чтоб не мерзнуть под березой, выходи и плясать с морозом, будем вместе танцевать и немного колдовать. Превращаемся в сугробы! Мороз заходит в лес, смотрит, сколько в нем чудес, смотрит справа на зайчат, смотрит влево на бельчат, чтоб не мерзнуть под березой, выходи и плясать с морозом, будем вместе танцевать и немного колдовать. Дед Мороз заходит в лес, смотрит, сколько в нем чудес, смотрит справа на зайчат, смотрит влево на бельчат, чтоб не мерзнуть под березой, выходи и плясать с морозом, будем вместе танцевать и немного колдовать. Превращаемся в снежинки! Снежинки! Полетели снежинки! Какие красивые! Молодцы! Ты снова танцуй! Еще быстрее! Готовы? Дед Мороз заходит в лес, смотрит, сколько в нем чудес, смотрит справа на зайчат, смотрит влево на бельчат, чтоб не мерзнуть под березой, выходи и плясать с морозом, будем вместе танцевать и немного колдовать. Дед Мороз заходит в лес, смотрит, сколько в нем чудес, смотрит справа на зайчат, смотрит влево на бельчат, чтоб не мерзнуть под березой, выходи и плясать с морозом, будем вместе танцевать и немного колдовать. Превращаемся в волков! Бабушка, мальчик Боря, крыса и кошка
давайте-ка все вместе, громко-громко, чтобы они услышали, скажем с Новым годом. Готовы? Да! Идите сюда!